Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. В студии Алиса Шамба. Сегодня в выпуске. В честь столетия великого дагестанского поэта Расула Гамзатова в Сухуми открылся международный форум. Школьники вместе с сотрудниками ГАИ приняли участие в профилактических мероприятиях по предупреждению ДТП. На культурно-деловой платформе ГУМА открылась персональная выставка картин Елены Квиквискири. Спикер парламента Лаша Ашуба обсудил с руководством контрольной палаты промежуточные результаты работы палаты. Председатель контрольной палаты Каха Пертай проинформировал о том, что по плану на 2023 год намечено 18 контрольных мероприятий. Также есть переходящие с прошлого года. Они включают 5 проверок. Часть материалов по переходящим проверкам направлена в Генеральную прокуратуру, но пока никаких результатов нет. Все мероприятия и нормативно-правовые акты, принимаемые в рамках программы гармонизации законодательства Абхазии и России, способствуют продвижению экономического, гуманитарного и инфраструктурного сотрудничества между двумя странами. Об этом сказал замминистра экономического развития России Дмитрий Вольвач на заседании рабочей группы по реализации данной программы, состоявшейся 17 октября. В ходе встречи участники обсудили вопросы двойного налогообложения, таможенного регулирования, мероприятия социальной и банковской сфер. В свою очередь, вице-премьер-министр экономики Кристина Узган отметила, что работа, проводимая ведомствами в рамках программы гармонизации, носит беспрецедентный характер. Результат этой работы будет способствовать более эффективному экономическому, инвестиционному и гуманитарному развитию сотрудничества, подчеркнула она. По итогам заседания стороны приняли решения, направленные на активизацию работы органов государственной власти России и Абхазии и завершение основных мероприятий программы до конца 2023 года. Величайший дагестанский поэт, которого помнят, читают, цитируют, Расул Гамзатов. Человек, рожденный в высокородном ауле, заслуживший мировую славу. Его наград не перечислить. Герой социалистического труда, лауреат Сталинской премии. Ему вручали 4 ордена Ленина, народный писатель СССР и лучший поэт 20-го столетия. В этом году исполняется 100 лет со дня рождения Расула Гамзатова. У нас в республике в честь этой знаменательной даты в Абхазском государственном университете открылся международный форум под названием «Гамзатов и Абхазия от национального к общечеловеческому». Для участия в форуме в Абхазию прибыла делегация из Дагестана во главе с первым заместителем министра по национальной политике и делам религии Арсеном Махмудовым. Тему продолжит Асида Малия. И смутно слыша звук родимой речи, я оживал, и наступал тот миг, когда я понял, что меня излечит не врач, не знахарь, а родной язык. Так поэтично воспевал свой родной язык великий поэт Расул Гамзатов. Выросший в высокогорном селе Дагестана, сын народного поэта впитал в себя человеческие ценности и мудрость старцев, а его отец стал для него первым учителем. Он рассказывал сыну сказки, читал свои стихи, поощрял воображение и живой ум. Перу Расула Гамзатова принадлежат десятки проникновенных стихов на аварском и других языках, обогативших русскую и мировую литературу. Сочетая свой природный талант с упорным трудом, Расул Гамзатов занял видное место среди лучших художников слова. С его творчеством, конечно же, близко знакомы в Абхазии. Особое внимание литературе народов Северного Кавказа уделяют в Абхазском госуниверситете, где на базе филологического факультета создан специальный курс. Мы изучали спецкурс «Литература народов Северного Кавказа». Там мы изучали творчество Расула Гамзатова и изучали его стихи. Его стихотворения пронизаны очень именно темой родины, любви к родине, Дагестана. Он писал очень много, как и наши
писатели отечественные, которые пишут об Абхазии, и вот могу сказать, что в этом они очень похожи. Мне, например, очень захотелось посетить Дагестан и ознакомиться с культурой этого народа. Поэт, прославивший Дагестан, отличался особенной энергетикой и умением тонко чувствовать и также тонко шутить. Ректор Абхазского госуниверситета Олег Угварамия во время встречи с гостями, делегатами из Дагестана, вспомнил небольшой случай, ярко характеризующий его личность. Мал золотник, да дорог, да. Небольшого росточка человек, только раскроет рот. Это душа, это опыт, это то, для чего его родил Бог. Понимаете? Для своего народа, который он, где бы ни был, он говорит то, что идет от его народа. Для участия в международном форуме в честь столетия Расула Гамзатова в Абхазию прибыла делегация под руководством первого заместителя министра по национальной политике и делам религии Республики Дагестан Арсеном Махмудовым. За период новой истории Абхазии это первое посещение в таком составе делегации из Дагестана. Мы представляем Российскую Федерацию, но тем не менее приехали на празднование нашего народного поэта, нашего героя. Очень приятно, что у вас, на вашей земле, с таким трепетом относятся к вашей истории. Вот мы вчера просто были очарованы и в период экскурсии, и в период посещения памятников, музея, как бережно по крупинкам все собирается и как бережно это все несется в массы, молодежь. Арсен Махмудов после приветственных слов Олегу Угварамия уже на торжественном мероприятии в актовом зале Госуниверситета отметил, что за вторые сутки нахождения в Абхазии он ощущает большую ответственность и поблагодарил за организацию подобного мероприятия. Он зачитал приветственный адрес от имени руководства Республики Дагестан. Отмечая столетие поэта в соответствии с указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, мы отдаем дань глубочайшего уважения и благодарности его памяти, еще раз подчеркивая неоценимый вклад поэтов в духовное наследие многонациональной России. Этот юбилейный год убедительно продемонстрировал, как высоко ценят и любят творчество Расула Гамзатовича не только на его родине, в Дагестане, но и в масштабах нашей необъятной страны и далеко за ее пределами. Знаменательно и то, что Расула Гамзатова связывали близкие отношения с абхазскими классиками, такими как Дмитрий Гулия, Баграт Шинкуба, Георгий Гулия, Иван Тарба, Керашал Чачхалия, Мушни Ласурия. В далеком 1954 году он впервые посетил Абхазию. Знаменитый поэт Расул Гамзатов, впитывая мудрость народа, стал таким великим. Его произведения переведены более на 80 языков мира. Его цитируют. Я недавно от наших поэтов, писателей слышал, когда они учились, как он их собирал и как он давал урок, когда возникают какие-то конфликты, споры. Ребята, вы не начинайте разбираться, вы начните шутить, и это будет лечением для всех. Это психология народа, это мудрость народа, это знание родного языка, мыслить на своем родном языке делает человека особенным. Старший преподаватель филологического факультета Астан Добеговава выступила с докладом о творчестве великого сына Кавказа и России Расула Гамзатова. Она рассказала об основных судьбоносных этапах жизненного и творческого пути поэта, сформировавших его нравственный и литературный облик. Бесспорно, Расул Гамзатов – один из самых выдающихся поэтов XX века, сумевший продвинуть вперед мировую поэзию. Он воспевал родной очаг, родные горы, добрососедство, любовь и дружбу. Стихи не возникают из мелочей, они звучат в такт с чувствами, родившиеся после глубоких потрясений, сказал Гамзатов в одном из интервью. Его стихотворение «Журавли» рождено болью утраты братьев, не вернувшихся с войны, погибших 70 односельчан, 20 миллион убитых соотечественников. Мы замолкаем, глядя в небеса.
Расул Гамзатов говорил: «Но одно я знаю точно – человеку надо любить человека». Как проста и правдива эта мысль. Асида Малия, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Министр обороны Владимир Ануа вручил юбилейные медали «30 лет Победы в Отечественной войне народа Абхазии» депутатам парламента 7-го созыва и работникам аппарата парламента, ветеранам войны. Медалями награждены депутаты Леонид Лакирбая, Кан Кварча, Галус Трапезанян, Адгур Харазия, Беслан Халваш, Вахтанг Галан, Зарезу Зантария, Димур Гоги, а также работники аппарата Надежда Ашуба, Ирма Цулуки, Георгий Ломия и Мизан Ломия. Акцию «Дети за безопасность на дорогах» провело Управление общественной безопасности и Министерство внутренних дел. Школьники вместе с сотрудниками ГАИ приняли участие в профилактических мероприятиях по предупреждению ДТП. Дети вручали водителям памятные листовки с призывом соблюдать правила дорожного движения, заботиться о безопасности пассажиров и пешеходов. Подробности в материале пресс-службы МВД. За правила дорожного движения. Спасибо. Ездите аккуратно, не нарушайте. Спасибо. Удачи вам тоже. В соответствии с утвержденным планом Управлением общественной безопасности Министерства внутренних дел проведена акция «Дети за безопасность на дорогах». Сотрудники госавтоинспекции района совместно со школьниками провели профилактические мероприятия по предупреждению дорожно-транспортных происшествий. Ребята вручали водителям памятные листовки с призывом соблюдать правила дорожного движения, заботиться о безопасности пассажиров и пешеходов. День. Не нарушайте правила. Спасибо. Спасибо. Акция «Не нарушаем правила дорожного движения». Цель акции – привлечь внимание общественности к проблеме детского дорожно-транспортного травматизма, к ответственному соблюдению правил дорожного движения, к необходимости применения ремней безопасности и детских удерживающих устройств при перевозке детей в салоне автомобиля. Сегодня проводим акцию за безопасность дорожного движения совместно с нашими детьми. Детям с детства прививаем правила дорожного движения, чтобы они знали и соблюдали их. В ходе общения со школьниками сотрудники стимулируют их к изучению и соблюдению правил дорожного движения, опираясь на опыт ответственного поведения и социальную активность школьников. Вовлекают детей в работу по пропаганде безопасности дорожного движения, правил безопасного поведения на улицах и дорогах, повышают уровень культуры поведения на дорогах. Это прекрасно, что дети приобщаются к тому, чтобы нас, водителей, приучать к безопасности движения. Это очень хорошо. И вам огромное спасибо, что вы вот так вот как-то контроль над ними держите и приучаете их к этому с детского возраста. Дети – это самое ценное и дорогое, что есть в жизни каждого человека. В настоящее время проблема дорожно-транспортного травматизма с участием детей и подростков – одна из главных. Несомненно, велика роль всех учебных заведений в формировании безопасности проведения детей на дорогах, от детского сада до школы. И только объединив действия всех взрослых, мы сможем решить проблему безопасности наших детей на дорогах. Мы за безопасность на дорогах! Незаконное хранение огнестрельного оружия и боеприпасов, а также потребление нарковеществ вменяются гражданину Абхазии Тенгизу Вачадзе. Детали в оперативной съемке МВД. Автомат системы Калашникова калибра 7,62 мм с 5 патронами к нему обнаружен и изъят в результате реализации оперативной информации сотрудниками УР МВД совместно с уголовным розыском Ачимчирского РОВД при обследовании жилища Вачадзе Тенгиза Георгиевича 1975 года рождения. Согласно проведенному исследованию ВКЦ МВД Республики, вышеуказанные автоматы и патроны технически исправны и пригодны для производства выстрелов. Сам же гражданин Вачадзе находился в состоянии наркотического опьянения средством метадон и веществом марихуана. Расследование в рамках возбужденного уголовного дела по части 1 статьи 217 Уголовного кодекса проводит группа дознания Ачимчирского РОВД. Тенгиз Вачадзе отпущен под подписку о невыезде.
Сотрудничество Абхазии и России в социальной и благотворительной сферах в новых геополитических условиях обсудили в Доме Москвы в Сухуми. В работе круглого стола приняли участие ученые, общественные деятели, представители министерств и ведомств. По итогам встречи участники отметили важность сохранения общечеловеческих ценностей, а также укрепления и развития российско-абхазских отношений. Особое внимание на встрече было уделено вопросу оказания всесторонней поддержки соотечественникам, оказавшимся в сложной жизненной ситуации. Мы просим обратить внимание на несовершеннолетних граждан Российской Федерации, которые проживают за пределами России, именно по вопросу создания дополнительной поддержки и по вопросу их включения в социальные институты. Не могут ни система образования, ни здравоохранения, ни социальная защита отдельно справиться с этим вопросом. Мы очень просим поддержки именно российских структур, чтобы решить этот вопрос. В России существует прекрасный подход, им выдают сертификаты, которые они вправе реализовывать. В неделю надо 3 занятия логопеда, 3 дефектолога, кинезиотерапии. Это нереально, родитель не может это потянуть. Здоровье наших детей – это важный индикатор благополучия вообще общества в целом, общества и государства. И, конечно, я думаю, что вообще проект современной школы лежит сегодня у нашего руководства, где там именно заложен первая ступень этой школы. Это садик смешанного типа, то есть там коррекционный детский садик и такой обычный общеобразовательный такой детский садик. Очень хороший выбор. Тем более в современных тенденциях инклюзивного образования это необходимо, это нужно. То есть здесь надо еще и подготовить и население, то есть отношение такое должно быть. Все должны воспринять этих детей однозначно как члены нашего общества, полноценные члены нашего общества, и мы должны бороться с этой проблемой всей. Абсолютно. На культурно-деловой платформе ГУМА открылась персональная выставка картины Елены Квиквискири. Офицер Министерства обороны, переводчик, лингвист, художник и немного поэт. Все это Елена Квиквискири. Художница неоднократно принимала участие в совместных выставках в ЦВЗ, а также участвовала в международных армейских играх в конкурсе «Армия культуры». Это ее вторая персональная выставка. В экспозицию вошли около 70 работ. Работы присутствуют здесь, посвященные не только нашему местному колориту, нашему любимому городу Сухум, но также и солнечной Африке. То есть можно сказать о том, что здесь собраны разные мотивы, разные стили и разная тематика, также и стихи. Более 26 работ смешанной техники и где-то 40 работ маслом. С 21 по 26 октября в Абхазии пройдет 7-й международный арт-пленэр «Краски осени Абхазии». Его учредители АГУ, Министерство культуры, Национальная картинная галерея при поддержке президента Республики Абхазия. В этом году Абхазский госуниверситет организует арт-пленэр при поддержке Дома Москвы в Сухуми. Сотрудники муниципального управления благоустройства приступили к вывозу мусора с территории бывшего таксопарка. В ближайшее время эта местность будет полностью очищена от бытовых отходов. В 2018 году после закрытия столичной свалки в районе Маяка было принято решение вывозить мусор в Галский район. Одновременно в Сухуми на территории бывшего таксопарка разместили перевалочную площадку, которая действовала до июля месяца этого года. Из-за жалоб местных жителей с 1 августа бытовые отходы туда больше не завозили. Летом отходов становится больше и, соответственно, больше работы у коммунальщиков, поэтому убрать мусор быстро не получилось. Буквально с 16 числа этого месяца мы начали вывоз мусора из таксопарка в город Гал. Занимаемся этим каждый день и будем заниматься. На сегодняшний день там 2 большегрузные машины грузятся, но мы с каждым днем будем наращивать. У нас в городе расположены вот эти евроконтейнера, порядка около 650 штук в городе. Потом 10-кубовые контейнера. То есть работа как шла, так и идет. В день, в сутки мы в зависимости от сезона, в среднем где-то 1200-1500 кубов в день мусора мы с города
вывозим. Весь этот мусор вывозится в город Гал. Машины и мусоровозы, и тоннары, вот эти вот большегрузные, которые я говорю. Все вместе порядка около 11 рейсов в день мы делаем. Это минимум. Бывает и больше. Гулерыбская свалка откроется, насколько я знаю, в следующем году. Да, это снимет, конечно, ряд вопросов, потому что расстояние до Гали у нас плечо там порядка около 80 километров в один конец. Ну а Гулерыбши это 25 километров. Соответственно, и расходы, и скорость, то есть уборки будет облегчить, конечно. В Сухуми стартовал 11-й международный турнир по мини-футболу среди инвалидов-ампутантов. В соревнованиях участвуют 5 команд из Барнаула, Кемерово, Владикавказа, Чеченской Республики и Абхазии. Турнир завершится 19 октября. Матчи проходят на мини-футбольном поле по улице Генерала Дбар. Завершение выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в четверг, 19 октября, на территории Абхазии ожидается облачная погода с прояснениями. Временами дождь, местами с градом, гроза. В горах мокрый снег. Температура воздуха ночью плюс 5-10, днем 11-16. Температура морской воды плюс 21. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.